Шестое чувство. Догоняй! Ты проснулся? Чтобы сделать этот мед, и ты не имеешь права брать его. Простите, он такой вкусный, мне не устоять. Мне все равно, я буду защищать свой труд. Найди себе еду сам. Иди отсюда. Ну ладно, не злись. Если хочешь, я пообещаю, что больше никогда не приду воровать твой мед. Я это уже слышала, но я тебя знаю. Товарищи, сюда! Нужно проучить его. Помогите! Сегодня пчелы такие злые. Что балу сделаем? Не знаю. Хватит! Больно! Нужно привести Алекс. Лечу! Эти пчелы такие жадные. Так тебе и надо, не воруй. Но не бойся, Алекс сейчас придет и позаботится о тебе. Моя морда распухла. Алекс! Да! Скорее, Балу нужна помощь. Скажи, что с ним, чтобы я знала, что брать. На него напали пчелы. Он, наверное, опять мед воровал. Ну и медведь. Когда же он научится? Все готово? Кстати, Баки, его пчелы пожалили? Да, еще как. Сейчас вернусь. Нужно взять с собой особый бальзам. Минутку, жди здесь. Мы доберемся быстрее, если ты меня отвезешь. Не двигайся. Я прыгаю. Готов, Алекс? Вперед! Больно, больно. Вот они. Мы спешили изо всех сил. Так тебе и надо. Не надо у пчел мед воровать. Я знаю. Но я не могу стоять. Так люблю мед, не стерпел. Ведь мне стыдно, конечно. Тебе повезло, у меня есть то, что вылечит все укусы. Только поосторожнее. Я по листочку на каждый укус положу. Не будь плаксой. Я даже не нажимаю, все готово. Ты выглядишь как никогда хорошо. Да, зеленый мне идет. Да, неплохо. Эй, Ники, спасибо. Ну хватит, нельзя смеяться над больными людьми. Слушайте, ребята. Я знаю, что если бы вы так же любили мед, как я, вы бы тоже воровали его. Я точно уверен. Какой пример ты подаешь? Очень тяжело противостоять искушению.
И как все медведи люблю мед. Мы это знаем, Балу, все и так ясно. Иначе ты не был бы таким пухленьким. Но ты лучше бы поучил своих друзей чему-нибудь полезному, а не забивал им голову чепухой. Нет, не чепуха. Не расстраивайся, Балу, от этого у тебя морда пухнет. Прости, день много ворчлив сегодня, но ведь пчелы больно жалят. У искушений высокая цена. Ну, Симба, пойдем на охоту. Всем пока. Поосторожней там. Пока. Посмотри только. Я рад за Симбу. Балу, побежали к пруду. Идем, Симба. Да, я здесь. Не заблудись, удачи. Веселой охоты. Симба, не топай. Иди тихо. Хорошо. А теперь, Симба, слушай внимательно и запоминай. Я не подведу тебя, Багира. Когда ты охотишься, все твои чувства должны быть начеку, ясно? И первое, что нужно развить, это обоняние. Оно приведет тебя к добыче. Видишь, я умею нюхать. Это хорошо. Кажется, здесь поблизости есть кролик. Да, но у тебя ничего не получится, если ты будешь так пыхтеть. Я покажу тебе, как идти по запаху. Тогда ты многое заметишь, видишь? Примятые листья. Да, вижу, кролики их помяли. Иди на запах. Мы приближаемся. Это вход в их нору. Подождем. Рано или поздно они выйдут. Нам нужно только запастись терпением, и мы получим награду. Где вы, кролики? Оставим пока кроликов. Как это, Багира? Сегодня ты должен научиться распознавать различные запахи. Почти. Это запах оленя, Симба. У каждого животного есть свой запах, и этот исходит от взрослого оленя. А мы можем выяснить, где он? В это время дня он и другие самцы соревнуются у водопоя. Они дерутся. Победитель станет предводителем стада. Они сражаются за девочек. Ну, в общем, да, такова природа. Только один может быть главой стада, и он должен быть сильным. Тогда все остальные пойдут за ним. Смотри, самые красивые самки наблюдают за самцами. Идем, еще многое нужно узнать. За какими следами мы пойдем? Слонов? Зебр? Нет, нет, больше никаких животных. Попробуй найти воду. Ладно, я постараюсь.
Багира, кажется, Баки в беде. Должно быть, это твое шестое чувство. Мое что? Что это, мое шестое чувство? Это интуиция. Сложно объяснить. Это чувство глубоко-глубоко внутри. Оно не подчиняется законам логики. Ты можешь послушаться его или нет. Тогда оно верно, иногда нет. Сейчас оно верно. Я его послушаюсь, ладно? Ну, если уверен, вперед. Верь своим инстинктам. Слушай интуицию. Но будь осторожен. Я присмотрю. Подчиняйся королю джунглей. Хозяин Шерхан, не забудь. Должен его спасти. Багир сказал идти бесшумно и застать их врасплох. Да. На помощь, он сам виноват. Зашел на нашу территорию. Это наша территория. Ты это сказал. Я научу вас уважению к другим. Слышите меня? Слышим. Отпусти нас, Симба. Шерхан охотится на тебя и Баки. Я просто исполняю приказы. Поверь мне. Рус, ты даже не отвечаешь за свои поступки. Он так смел. Я рад, что наверху. Они больше тебя не тронут. Спасибо, Симба. Ты не ранен, Баки. Я просто исполняю приказы. Когда я вырасту, я поставлю твоего хозяина на место. Так ему и передай. Передам. Все хорошо. Пойдем к Алекс. Пусть она на тебя посмотрит. Спасибо. Да, однажды ты станешь великим королем. Цел? Как ты узнал, что у меня неприятности? Я учился охоте с Багира, а потом у меня возникло чувство, что я тебе срочно нужен. Чувство? Багира назвал его шестым чувством. Да, я просто знал, что ты в беде. Давай. Подремлем на солнышке. Отличная мысль. Сон пойдет мне на пользу. Я устал. Сильно больно? Не, все хорошо. Знаешь, что нам нужно сделать? Полежать в траве и полюбоваться солнцем. Звучит мило. Ура! Так тепло. Ох, ох. Глазам больно? Не делай этого. Я не люблю, когда трогают мой нос. Симба, тебе никто не говорил, что прямо на солнце смотреть нельзя. Это опасно. Можно сжечь глаза. Я сам хочу познать силу солнца.
Как хочешь. Но если ты сошёшь глаза, ты никогда ничего больше не увидишь. Послушай ее. Если долго смотреть на солнце, можно навредить тебе. Спи, Баки, я хочу закончить свой опыт, ладно? Санза, скажи, почему ты такой горячий? Я хочу знать. Моя сила бесконечна. Мои лучи всеобъемлющие. Ну почему? Я думал, ты говорил, что солнце друг. Я друг. Симба! Нельзя так смотреть на солнце. Но солнце же наш друг. Друг-друг, но пялиться на него нехорошо. Правда? Солнце – это жизнь. Без него на Земле ничего не было бы. Ни животных, ни растений, ни даже насекомых. Ничего. Нужно уважать его силу. Я расскажу тебе про одного моего друга, который все время смотрел на солнце и ослеп, потому что осмелился кинуть ему вызов. Теплое, ясное солнце, что за тайна скрыта в твоей силе. Благодарю тебя за тепло, что я могу легко менять кожу. Я грею тебя и помогаю, как и всем на Земле. Но дай понять мне твою силу. Помоги, я ничего не вижу. Помоги! Помоги! Ты кинула вызов солнцу и проиграла. Я ничего не вижу, я ослепла. Помоги! Бедняжка, я приведу Алекс. Она попытается тебе помочь, только не двигайся. Нет. Алекс! Алекс! Да, что такое? Скорее! Моей подруге нужна помощь. Бегу. Это Алекс. Она позаботится о тебе. Я слепа. Прошу, Алекс, сделай для нее все возможное. Я постараюсь. Иди сюда. Спасибо. Вылечи ее. Я буду у тебя в долгу. Это лишнее, но боюсь, я ничего не смогу сделать. Я позабочусь о тебе, милая. Я буду охотиться каждый день. Попробуем этот компресс. Она слишком долго смотрела на солнце и поплатилась за это. Она ослепла навсегда. Я не оставлю тебя. Я стану твоими глазами. Всегда буду с тобой, дорогая, не волнуйся. Поняли мораль этой истории? Никогда не бросайте вызов природе. Иначе будете наказаны. Поняли? Мы поняли. Я много сегодня узнал. Сова тебе может рассказать еще больше, Симба. Августин знает гораздо больше, чем остальные. Сходи к нему. Пока. Побежали домой на перегонки? Давай. Ну давай, я хочу домой. Я проголодался. Мы вернулись. Симба, Баки. Чего вы с нами никогда не играете? Я уже начинала волноваться. Прости, мам, волчица, но у нас так много дел было. Симба, я не играю с вами, потому что мне многому нужно учиться. Узнать про джунгли и их обитателей. Я учусь каждый день. Мы скучали без тебя. Баки, что случилось? Обезьяны, они напали на меня. А? Почему? Расскажи мне, ты был один, а где был Симба?
я был с Багирой. Он учил меня чувствовать запахи и как идти на запах животных. Ясно. Твой первый урок охоты тебе понравилось? Да, но у меня возникло чувство, что Баки в опасности, ему нужна моя помощь. Ты нашел свое шестое чувство. Вот и я ему так сказал. Симба быстро развивается, использует шестое чувство и развивает другие пять. Он хороший ученик. Да, он как раз рассказывал об уроке охоты. Ты будешь как твой отец, когда вырастешь добрым и великодушным. Баки, ты испугался? Конечно, мартышки совсем оборзели. Да, мама. Скорее, малыши. Идем. Я тоже. Я подожду. Возвращайтесь скорее. С ним будет все в порядке? Конечно. Не волнуйся. Да? Совсем как отец. Так они похожи. Но он слишком уж независим. Не волнуйся, природа обо всем позаботится. Симба узнает всю жизнь. Его друзья учат его использовать свои чувства, думать о последствиях своих поступков, жить в гармонии с другими и уважать их. Когда Симба вырастет, он использует свою силу и знания во благо друзей и семьи. Мы сами в этом убедимся.